Я за вас также поздравляю с победой. Перед началом этой серии очень интересно рассказывались об Одессе, были серьезным соперником. Можете ли после этих двух матчей свои слова? Действительно ли Одесса оказала серьезное сопротивление вашей команде? Спасибо. Да, я считаю, что очень серьезный соперник. Просто что моя команда на этих две игры показала очень хороший уровень защиты. И Što te te zaštite naše pravilne ispozivanje komandnih falova, pravilne igre u zaštiti mi i vigrali, tako da bih uvjerio na je dijekat. Ne ožedam, serijozno, ne ožedam što bude takva raznica. i, o, no, na svoj moment mi pokazali što je formu na se što komanda našla kako tu svoju igru, eto naša, ne znam, 12. -ja pobjeda podrijad i... Я считаю, что игроки, которые на площадке дают свой максимум. Это, это для меня как тренера это, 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 это самый лучший вариант. Виделся сегодня вообще с первой секунды. Не получалось у него но в первых сколько там 5 минут, а еще был 2-1 Как в футбол. Ну, молодцы, выиграли здесь тяжелую игру. И дальше, не знаю, посмотрим, как будет дальше всего чемпионата с большой долей вероятности в следующем раунде он встретится с украинским будильником, бывший клуб будет особо настроен вас на эту серию? Я полку веду половину колокоманди, команды в Украине, бывший клуб. Ой, не, я Нет. Ой, не. нормальный настрой, нормальная игра. Посмотрим. Надеюсь, что нормально чемпионат может закончить. Посмотрим ситуацию, какая у страны. Не знаю, что будет. Надо завтра добраться до Мариуполя. А другое дело, если будут игры, хотелось бы, чтобы они играли в маленьком зале. Это тоже как у меня баскетбол. Если будет, будет И третье, настрой будет как настрой спортивный. А то, что моя команда, я там работал год, хорошая, без перегода, неплохой. Без и ну, мы будем настраиваться много. Сейчас очень много влияния на головы наши, не только баскетбол, но и все понимают, кажется, что надо завтра сесть, поехать автобусом до Мариуполь, это тоже... На это сначала думаю, поэтому дальше посмотрим, как будет дальше строить устройство. Но мы готовимся, просто тренируемся. И я стараюсь команду, чтобы свет вниз бросили бросил на паркет, чтобы не думал им в клуб. Два года назад, в выиграли серию четвертьфинальную Одессу, у Олега Юшкина. В этом году история повторилась. Что бы вы могли пожелать Олегу Александровичу в качестве более опытного наставника, какие выводы посоветовали бы советовали сделать? Как, Олег, хороший, Вообще этот год команда Одессы до, до момента, когда рассталась с легионерами, была фаворитом, считалась и фаворитом. Потом осталось, понятно, неожиданно играть со, со дублерами и со, этим этими, и было сложновато. Но этот год Одесса показывал очень хороший. Мне понравилось, и селекция была сделана правильно. И на концу, знаете, это все как. Нам типа, ушли, но у меня остался, типа, какой хвостик сборной, и люди знают друг друга, это меня как помогло. у Олега это нет было. хорошо работает, я ему желаю здоровья, чтобы меньше это все, это стресс, который нас убивает, чтобы это все было спокойно, а он тренер хороший, он прогрессирует, и я думаю, он вообще правильно справляется. Просто говорю, сегодня на мою сторону было, как команда, как бы сказать, может, больше сыгранная, которая больше времени получала игровое во время чемпионата, может быть, и где-то раньше. Поэтому, я думаю, это победа. Игроки и тренеры стараются тренировать, но баскетболисты играют и результаты. Один вопрос, пожалуйста. Да. А, Звездный, такой вопрос. Вот в первой половине, когда была игра равна, каждое решение вы принимали, возмущались решением. Это действительно, ну, как бы, судейство оставляло вопросы, или это вас, ваш стиль работы такой? Возбуждался на судейские... Сли... Да, на решение. Я, ну, я, что, я, что, я что? не сказал. А, да. Я возбуждался на ошибке у на нападения, а на судейские вообще сегодня слова не сказал. Ты знаешь, меня бы наказали техническими себя, что-то было. А не сегодня была такая спокойная игра. В отношении я и судей. Вообще. Просто я, я, не, я возбуждался, когда у нас какие-то там был вариант. Что ж, спасибо звездным. Могу только пожелать удачи в следующих матчах. Спасибо.